Высновок один, что я вас не обманул, что будет интересно, да? А то, что касается третьей игры, ну, я не хочу открывать секреты. У нас была такая товарищеская договоренность с тренером турок. Мы играли пол игры в игру, а потом решили потренировать друг друга определенными системами защиты. Ну, то есть пол игры вторых показала, явно показала, над чем нам надо работать. Поэтому ну, как бы эту игру я бы так немножко убрал в сторону, но она нам показала просто наши ошибки. Мы съездим еще на турнир в Литву и потом должны сыграть две игры с американской сборной. Я не знаю, какого это уровня сборная. Ну, понятно, что, наверное, если из Америки, то, наверное, хорошая. Ну и там тренировки будем уже корректировать, пытаться выводить их на более какой-то... Нормальное состояние. И поедем сдавать анализы. Да, мы готовы. Просто первые поединки с Латвией, это были наши первые совместные игры. Первую игру с турчанками мы, конечно же, провалили полностью. Вторую чуть собрались. Ну а третья игра у нас тоже получилась не очень удачной. Они стали зоной. И мы не смогли очень хорошо противодействовать зоной. Ой, против зоны. Нормальное рабочее настроение. Ну, бывают и проигрыши. Будем работать над командными действиями, чтобы в дальнейшем выигрывать и показывать хорошие результаты. Я думаю, что будут и посильнее команды. Ну, думаю, будем стараться выигрывать, чтобы в дальнейшем наши девочки были в дивизионе А, а не в Б.